Ну, встал. И стоит на самом передке, где просто показывает, что он сумасшедший. Это Айдар. Сороковой расстреливал танк в упор с рантометом. Комбат стоял с рантометом, когда танки и шли, мы не знали, чьи танки и шли. Он стоял именно там, именно на мосту, удерживая эту позицию. Мы не знали, все практически танки, наши танки, но мы не сдавали счастья. Понимаете, и когда мне командир звонит, там один, второй, когда был вместо его комбата, и говорит, нужно на поставке, потому что можно поставить счастье. А как оставить счастье? За что оставить счастье? За тех погибших, которые остались? За какое-то бездарное командование, которые, допустим, грустно говоря, хотят той или иной своей политической, допустим, скажем, э -э -э договоренности, которые нам не озвучивают. И сегодня это есть. Понимаете? И боевые группы на это не согласны. Те, которые прошли войну от начала до конца, я с моим месяца воюю И такие же люди. Очень много погибших. Очень много осталось народ социально сейчас не защищен наш Айдаров. Они сильно надеются на то, что, допустим, их не семьи хотя бы остались. У нас очень много, допустим, уганчан, которые остались без домов, без ничего, без жилья. Снимает по 8 тысяч, там эти квартиры долго. Где ему брать эти деньги? Откуда это брать? И только тот комбат, который будет реально боевой, он может, пройти, может командовать Айдаром. А навязать навязать, образно говоря, человека, который просто будет выполнять волю, это же не боевой командир. А того, кого выбрали вот в Айдаре, а? сейчас, который исполняет обязанности Мельничука, а. вот этот человек, кто это? Э, ну, э, парадокс в том, что, допустим, скажем, Сектор э, Юг, которому которому оперативно подчиняемся, он назначил Сергея Сергеевича как бы, как командиром батальона. Как бы приказ есть, что 5 числа он должен быть командиром батальона. Но в то же время приходит приказ Киева о том, чтобы другой был человек. Понимаете, в одном приказе две, э, два имени. Но это просто нонсенс, это анонс. Айдар разрывает вот эти противоречия, именно не в Айдаре разрывается, а разрывается здесь. А дальше, вот как вы сейчас будете обращаться в Министерство. Мы, мы высказываем свою гражданскую позицию, мы высказываем свою, допустим, скажем, волю определенную, да, то, что, допустим, э, волю даже не нашу, а погибших тех людей, людей, тех бойцов, э, э, семьи, которые остались без кормильца. Ну вот. Мы не хотим, чтобы, допустим, дальше, э, скажем, были упражнения.